Всем привет! Вы на канале Лунецкий рай, с вами снова я, Сергей. И мы снова приехали на очередную рыбалочку, троллингом порыбачить. Не знаю, в каких мы сейчас местах находимся. Короче, нам тут посоветовали проехать по классным таким канальчикам. За мной смотрите, какая шикарная природа, все красиво, классненько. Сейчас покажу, какой здесь канал, рукав, не знаю, как это назвать. Вот такая красота. Смотрите, как широко, как будто бы река какая-то. Хотя это от озера такая вот канава идет, или не знаю, рукав такой классный. Сейчас пойдем посмотрим, что делается дальше. Все убрано, аккуратненько, все чистенько. И возле нас такая еще есть насосная. Тоже, наверное, выкачивает воду, поддерживает какой-то классный уровень. Воды хватает, как ни странно, потому что сами видели, у нас воды вообще катастрофически нету. И сейчас я вам покажу, что делается здесь еще в другом месте. Так, переходим. И смотрите, какая красота здесь. Вот такие вот классные канавки, шикардосные. Пошлите посмотрим еще в другую сторону. Вот такая вот красотища. Класс, да? Вот смотрите. Сзади одна такая классная. Тут еще одна. Такой тройник шикарный, капец. Не знаю, как место называется пока, скоро узнаем. Приехали по совету, сказали, что здесь вроде бы как красиво. Насчет щуки еще никто не испытывал, не пробовал. Так что будем мы первые. Испытаем это местечко. Сзади за нами, покажу сейчас, насосная. Класс, блин, аж сердце радует. Смотрите, как тут классно, чисто. Не просто природа шикардосная. Ничего не скажешь, Лунецкий рай. Приезжайте в гости, будем всегда вам рады. Проходим дальше. Посмотрим, что здесь делается. Давайте повернем камеру. Там господа наши, коллеги идут. Русил, что там? Нормально? Красиво там? Ну вот. Потом на озеро, может, сходим. Так что я же говорю, пока не знаем, как местечко называется. Приехали по секретику какому-то. Нам по секретику рассказали. Так я же говорю. И здесь все мне нравится. То, что на подъем сходим потом туда попозже немножко. Класс. Супер то, что здесь офигенно убрано. Видите, какая красота вокруг. Как будто мы в черте города. Хотя от города мы очень далеко. Ой. Такие лестницы шикардосные. Пошлите к воде, посмотрим, что здесь. Иду по лестнице. Класс. Вот такая красота. Спустили лодочку. Красивенько. Все просто мега классно. Палкой померили глубину, вроде хватает. Больше человеческого роста возле карьерчика. Вот такая здесь красотища. Пошлите еще на ту сторону сходим. Еще разочек. Мне даже самому приятно походить по таким местам. Класс. Тут тоже все убрано, все красиво. Даже трансформатор есть какой-то. Тоже такая вот красота. Просто мега классно. Смотрите, как красиво. Супер. Стоят щиты. Оттуда, наверное, воду с насосной скачивают. Наш трамбуляйчик. О, кстати, сейчас кое-чем похвастаюсь. Конечно, ничего нового. Сделали такую обивочку на прицеп. Как-то я склепал. Батя там крепежи сделал. И вот такую красоту с прицепа сделали, чтобы возить лодку. Оббили простым паласом старым. Бабуля лежал. Взяли на степлер, на скобы снизу. Загнули с двух сторон. Вот так вот сделали, чтобы он не расходился. И закрепили вот сюда вот стоечки. Сделали такие под низом. И классно стало. Шикарно возить лодочку. Вообще ничего не трет, ничего не ломает. Супер. Маленький лайфхак. Может, кому-то будет интересно. И здесь вот такая канава. Парни уже садятся. Сейчас посмотрим. Первооткрыватели. Еще расскажу, здесь мы ни разу не были. По совету друзей. Вернее, не вспомнили, что здесь классно есть такие канавки. Опа. Парни уже начинают рыбачить. И вот такая-то тоже красотища. Такой мостик. Шикардосный. Как там дела, Русил? Чувствуется вот глубина? Да. Да. Так что вот такие шикарные места. Ну, хватит уже разговаривать. Погнали на рыбалку.
Так, смотрите, какая здесь красота. Выплыли уже, закинули первые забросики. И везде такая вот красотища за нами. Проплываем. Вот рыбка только что, небольшой всплеск какой-то был. Смотрите, как здесь красиво. Как будто бы в малой реке какой-то находимся. Такой классный сухостойчик. Закинули первые снасти, блесенку с воблерами. А раз закинули воблера, значит глубины хватает. И вот такая вот тут красота. Такая канавка. Класс. Ни ветра, ничего, так как вокруг деревьев находимся. Думали, что будет завалено бобрами, но деревья находятся здесь далеко. И, слава богу, они сюда не достают. То есть деревья не достают. Бобры-то здесь точно есть. А вот такая зеленая травка. Сейчас попробую прижаться к ней, так как уже метров 200 проехали, не клюнуло пока. Решили с друзьями своими разделиться. Мы по одной части канавы поехали, они по другой, для того, чтобы испытать новые места. А там в конце дня сделаем выводы, где лучше, что лучше и как лучше. Так как грядут большие выходные, 7 ноября, октябрьские. Оп, ударчик только что был. У меня только что на ударчик был, на воблерочек. Легенький. Так что, может, где-то чего-то и поймаем. Слегка скубануло что-то. Так. Что-то уже гудит леска. Поверху всякая кака плывет, но это ерунда, это мелочи жизни, ее можно обходить. Смотрите, какая красота. Ну, раз была первая, скажем, условно поклевочка, нужно выпить что? Кофейку, правильно. Хлебанем кофейку, чтобы утро начиналось хорошо. Каждое утро это хорошо начинать с кофе, но это буржуазные замашки. А у настоящего русского человека утро должно начинаться с будунища. Тем более выходной день. Налили кофейка. И сейчас за здоровье рыбаков и всех-всех-всех выпьем. Да, хорошо. Природа, тихо. Болотистая местность, шикардос. Что еще надо? А, надо еще кое-что, да. Это побольше поклевок. И желательно посерьезнее. Вроде как поговаривают, воды здесь всегда хватает. Так что будем... не получилось оттолкнуть. Будем надеяться, что рыбка проснется. Корч? Вот ветер слышно дует по вершкам березок, а у нас здесь тишина, так как мы здесь находимся в таком резервуаре. Ну, будем ждать. Сейчас проверим, что там у нас делается. Так как зацеп был. Оп. Давай, поклевай. Ну ничего, утро только начинается. Сейчас обведаем места, может где-то в другом месте. Так. Забрасываем. Все, будем ждать поклевки. Так, сейчас покажу, как местные делают для удочек, какие причиндалы. Вот, смотрите, на рассохах стоят такая палка, и явно кто-то ловит, рыбачит кто-то удочками. Вот впереди. А у нас очередной зацеп за корча. Да не, он там и был. А не, он шевелится, да. Пока вам снимал, то корча цепанул. Обязательно имейте с собой отбойник, чтобы не было такой вот ситуации. А мы думали, что здесь канавка, а значит зацепов нет. Это все неправда. Оказалось. Так. Так, зацеп. А был бы отбойничек. Блин, какого кола тяну за собой, чтобы такой щупачок был. Оп, отцепились. И рыбачу. Да, пусть стоит. Это домик щупаковый. Трогать не будем. Разворачиваемся.
наш корч, а мы пройдем возле него. Опа! И все. Вот это палки эти впереди, что я говорил, не успел вам показать хорошо. Вот они. И здесь явно на несколько удочек сделано местечко. Человек сидит и ждет карасика. Ну и всю остальную рыбку. У нас было пару поклевок, но ничего даже не протянуло. Просто ударит и все. Мы уже возвращаемся обратно, так как кусочек небольшой. Буквально на 20-30 минут дорожить. Но будем надеяться, что что-нибудь поймаем. Наконец-то, правда, если честно, вторая. Первую уже не включилась камера. Так, ждем. Убатит на рыбку белую. О! И стандарт. В каком месте не поедь, у нас почему-то в этом году стандарт. Вот такой вот. Сейчас покажу. Щупакамбрик. Возьмем его. Вот такой вот. Небольшой. Порвали ему, правда, немножко щеки. Щупакамбрик. Да, канава красивая, но рыбка почему-то такая же. Первую поймали, точно такую же отпустили. И здесь снова небольшая щучка. Но будем ждать трофей. Там даже уже машина уже стоит, пока мы спим. Было принято решение перебраться в другую часть канавы. Сейчас по такой грязюке попробуем пробраться. А там уже и машина стоит. Может, даже люди уже и дорожат, пока мы тут спим. Блин, корчей, конечно, капец, да. Вот по такому гущарику на ту сторону пробуем добраться. Да, видите, молотит мотор. Так, конечно, не делайте. Но бывает надо. Да. Так что пока перебираемся. Так, кое-как перебрались с одной части, там вот канавы. Так, подождите, покажу. Так, перебрались вот с этой части. Канавы кое-как там пробились, протоптались, уже не снимал никому, я думаю, это неинтересно. И вот сейчас такая здесь красотища, открылась новая канавка. Будем здесь уже есть кусочек побольше, подлиннее, то есть. Видели уже андатру или выдру. Ну, короче, кого-то видели. Тыдру, шмыдру, да. И попробуем вот в этом красивом кусочке. Перезапаковались. Так что, погнали. Так. Залезли в лодочку, замоториваемся и походим здесь. Так. Не ленимся, если есть такие места, обязательно проверяем. Видно по черте, по чероту, что немножко вода спала. Так что попробуем здесь. Такая красивая тоже канавка, как река. Не хуже нашего бобрика. И я сразу в палке, да. Ладно, ерунда это. Попробуем здесь. Тоже красиво. Глянем, как у нас попадет рыбалочка тут. А, ну да, здесь немножко... Да, да. Вот такая здесь красивая канавка. Потому что поймали две щучки совсем детские. Даже взять было нечего. Так что ждем результата этой части канавки. Туда, почему сюда перетянули? Потому что в этой акватории вроде как побольше длина такая. Даже на глаз видно, что длиннее. И попробуем здесь. Шикарно. Только что видели мужика, явно местный. Потому что ловил на живца. У него такие с большими поплавками удочки были. Явно пробовал на живчика. А раз местные пробуют, значит что? Правильно, рыбка обязательно здесь есть. Эти ребята вату не катают, как говорится. Так что ждем. Так, местные ребята понаставляли вот таких вот палок. Вот как вы видите, это явный признак того, что стоят рогатки или рассошки, как мы их называем. То есть такая палка такого плана, вот как я сейчас пальцы показываю. На нее намотана сюда леска, и живец опускается вниз. Вот еще одна стоит. Это местные ребята ставят на щучку. А это о чем говорит? Правильно, потому что хищничек здесь присутствует. Эти просто так ерундой заниматься не будут. Ну, здесь что-то похоже, явно такая тоже в сторону стоит палка. Видите, как загнута и стоит на живца. Сейчас еще покажу. О, так они тут скрозь стоят. Вот здесь видно такая сухая, вот она с той стороны стоит.
А вот это красота! Что это? Правильно, бобровая яма. Смотрите, какая шикарная. Большая. Явно не одна семейка, вернее, не один боберчик живет, не первый год. А канава просто радует глаз. Поклевок пока нет, но рыбка точно присутствует, 100%. Вот видите, палки везде скрозь стоят. Ребята ставят здесь. Вату не катают. Да. А мы будем пробовать. Не может быть, что где-нибудь мы ее тут не нащупали, нашу щучку. Красиво. Классное, шикарное место. Друзья, мы проплывали, как я показывал, много стояло палок. И увидели одну закидуху или рассоху, не знаю, как хотите называйте. Наверное, человек забыл. Забирать не будем, просто проверим, ли там нет живца, чтобы если вдруг сработка будет, чтобы щучка не погибла. Потому что сами видели, на бобрике уже такая ситуация была. Щучка взялась и стояла в траве, правда была живая. Да, не, живец побитый. Ай, ты ее не трогай, а висит дальше, да и все. А висит, во, человек заберет, может. Сейчас подплыву поближе, покажу вам, что это такое. Какая есть простая снасть на щуку. Смотрите, висит на кусту, как вы видите, и простой кусочек трубочки. Сам живец вот пошел туда дальше, просто вставлено вот так вот и опускается в воду. И вот такая снасть простая, дешевая. Я думаю, но ловячая, да. Вешается, живец смотрит в воду, там на глубине 20-30, ну 50 сантиметров, все зависит от глубины. И все. Также можно делать с чего угодно, как с пластмасски кусочек, с чего угодно. Просто и доступно. Если нет денежки, купить какую-нибудь, да, и та денежка не нужна на такие снасти. Народные умельцы помогут вам всегда. А мы едем дальше. Поклевок пока в этой части 0. Но заманчивая канава, очень красивая. Не знаю, почему не клюет. Вообще не было еще поклевочки. Но не все коту масленица. Забрасываем. Пробуем на все подряд, пока 0. В первой части с самого утра, там где мы пробовали, хотя бы пару поклевок было. А здесь пока совсем ничего. Тут как бы даже, я бы сказал, еще и перспективнее, чем там. Ну там, да, здесь. Но здесь есть плюс то, что зацепов меньше, палок под низом меньше. Но щучка полностью игнорирует наши снасти. Но мы не отчаиваемся, мы все-таки на рыбалке. Будем ждать поклевки. Наконец-то что-то клюнуло, но, блин, все как обычно. Что за беда такая? Ай, парни, блин. Вот такой вот щупакабрик попался. Грустно, конечно, но все-таки. Да, вдоль черота снова белая рыбка. Но это не результат, конечно. Вот такая вот мелочевочка. Ну, ждем. Так, друзья, все. Попробовали по канаве и сейчас выходим в само озеро. Сейчас я вам покажу эту красоту. Шикардосное озеро. Просто мега класс. Кто-то скажет, какого фига вы сразу здесь не рыбачили? Не хотели. Решили попробовать по канавкам. Смотрите, что здесь делается. Какой здесь вид. Какая красота. Это здесь Вилутянское водохранилище. То есть возле деревни Вилута. Белорусы знают, карпятники знают это озерцо. Ну вот такая здесь красотища. И, наверное, сейчас мы перетянем лодочку с мотором. И, смотри, волна небольшая, можно пробовать. Кто-то какой-то холодильник оставил. Свиноты пооставляли на свинячьи. Ну, это как обычно, для нашего народа это нормально. И смотрите, какая красота здесь. Сейчас вам вот такая тут красота. Сейчас, наверное, выплывем и посмотрите просторы. Вот такая здесь красота. Да, лодка есть, ходит вдалеке. Там кнопочка такая. Вот где-то вот здесь вот лодочка ходит. Вот тут вот. Просто камера не передает.
Где-то слышно, охотники гоном гонят. Не знаю, кого они там загоняют. Ух, слышно. Ух. И такая вот тут красотища. Смотрите, даже какой-то дохлый карасик лежит. Или карпик, что это? Что-то он... А, это, наверное, живца. Быстрее всего, что да. Он живой, но уже кто-то его покоцал. Он бедолага. Вот такая здесь красотища, такие просторы. Класс. Сейчас постоим, порешаем, что делать, пробовать, не пробовать, потому что большой ветер тоже тяжело рыбачить. Бог его знает. Сейчас парням своим позвоним. Парни наши тоже ничего не поймали. Так что как-то так. Хотелось поймать по канавкам, по этим. Недалеко отсюда они. Но не получается. Что, давайте посмотрим, что это тут кинули. Холодильник или нет. Извиняюсь за выражение, только придурки такое могут сделать. Да, холодильник. Смотрите, оставили. Зачем вы его сюда привезли? Шо к чему? Фиг его знает, дурачки, блин. Разобрали. Срач везде. Чувствуется пребывание людей, дикарей. Так что, такая красотища. Будем пробовать, наверное, перетягивать лодочку сюда. Вот оттуда сейчас пойдем. Так что, вот как-то так. Ну что, рыбалка никак не хотела начинаться. Короче, решили жарить сальцо. Раскочегарили такой кострик шикарный. На таком фоне шикарнейшем. Такая красотища, болотинка такая. Подрезали сальцо, сейчас палочки подготовили. И будем сейчас их накалывать. Пробовать такую вкуснятинку. Так что рыбалка рыбалкой, а обед по расписанию. Такая вкуснятина. Все просто, яички куриные. Да. И будем сейчас кушать. Так, берем дубину и накалываем наше вкусное сальцо. Уже одна порция жарится, кто-то еще уже слюной исходит. Представляю тем, кто на камеру сейчас смотрит там видосик, как им хочется. Или тем людям, у которых нету шанса, возможности выехать. Но бывает и такое. Ну, кто хочет, хотя бы посмотрите на костре. Ой, то есть на камере, как это все происходит. Такая вкуснятина. Уже аж заговариваюсь, так кушать хочется. Так, накалываем. Накалываем так. Вкусненько. Костер горит полным ходом. Так. Так. Берем кусочек хлебушка. Так. И идем к костру. О, какая красота. Шикардос. Дразниться не буду, но поверьте мне, это класс. Так как дождя ничего нет, решили воспользоваться моментом и поджарить сальца. Берем так, макаем на хлебушек, аккуратно, чтобы на руку не попало. И вот так вот делаем такие движения нехитрые. А чтобы на руку не попадало, ложим, жарим. Начинается такая золотистая корочка, краешки немножко подгорают. И вот так вот делаем. Вот так. Так. Класс. Какая красотища. Так что клев какой-то совсем никакой. Поймали 3 щучки, все были отпущены. Вот так вот. Тушим это, то, что горит. Нам не надо. Так. Нечего дальше гореть. Так. Так. И вот так вот. Жарим дальше. Хлеб приложил. Опа. Вот такая вот красота. Сейчас почистим яичко.
Возьмем кусочек луковицу в чесночину и будем кушать. Да, красота. Час дня. Самое время обедать. Потому что на работе у нас обед с 12 до часу, мы и так уже задержались. Сами знаете, вырабатывается привычка. И сильно хочется в это время уже кушать. Вот такая вот красота. Вымачиваем. Люблю чуть-чуть подсушенное сальцо. Следим за палкой, чтобы палка не перегорела. Это обязательно. Вот так вот. А? Да канава классная, а толку, видишь? Ну, вы же переехали в другую часть. В озере решили не пробовать, как бы сразу не наелся, то уже не налижешься. Так. Снимаем наше сальцо. Даже уже такие пригарочки. Класс. Вот я такое сальцо люблю. Вот это будет красотища. Берем наш хлебушек. Оп, аккуратно. Берем наш хлебушек. Раздраконим яичко. Класс. Так хочется. Так, чистим. Яичко. Все, что там грязное яйцо, это в себе в рот, так что не обращайте внимания. И вот такая. Берем кусочек сальца. Вот так вот вкусненько. Такая луковица. И все это отправляем в рот. В общем, как-то так. Не буду вас уже дразнить. Хочу сам кушать. Хватит уже себе желудок поганить, аж слюни текут. Так что всем приятного аппетита. Красота. О, супер. Такой костер, такой стол. Яички, хлебушек, чесночок, цибулька. Просто класс. И вот такая вот вокруг красотища. Нет рыбалки, но хотя бы природа, отдых. Супер. И давайте кушать. Так, хорошо, пообедали. Забираем свой столик, использовали ведро. Пообедали хорошенько. О, такая красота. Сейчас такая лень будет рыбачить. Да, а сейчас пробираемся к лодке. Лодку спрятали, чтобы костер не спалил. И сейчас будем выплывать. Сделаем проходик в одну сторону, потом в другую сторону. И погоним, наверное, домой. Хорош на сегодня. Ну, пока еще не заканчиваем. Будем рыбачить. Так. После обедика решили немножко походить. Да, как только и нашли мы, короче, вернее, батя кое-что нашел красивое. Давно я даже в этом году-то их и не видел. Сейчас я вам покажу, смотрите. Понятно, что камера не передает ничего. Как вы думаете, что здесь? Нет, здесь не Г. Здесь, смотрите, какой красавчик растет. Вот он, смотрите, какой он молодец. Какой он все-таки классненький. Такая шляпка. Сейчас он, наверное, должен подрасти, я так думаю. Все шляпки любят, когда их гладят. Ладно, шутка шутками. Смотрите, какая красотища. Какой он шикарный. На рыбалке, на фоне такой канавки найти такого братка шикардосного. Сейчас парни пойдут поищут еще себе грибочков. Я так не хочу как-то идти, так поснимаю вам, покажу что-нибудь интересное. Смотрите, какой он красавчик. Супер. Вот такой богатырь растет. Посмотрим, сейчас парни походят, может еще что-нибудь найдут, я вам поснимаю. Вокруг вот такой озеринки. Класс. Сейчас его сфоткаем и еще что-нибудь поснимаем. Так, а тут Колянчик походил, и смотрите, опять чудо-гриб какой. Сейчас даже мы его сами раскроем. Колян нам разрешил его даже раскрыть на камеру. Смотрите. Класс. Ну, вот какой-то уже, наверное, кто-то, может, Колян и подбул нечаянно. Да я шучу, класс. Вот такой красавчик. Супер. На рыбалке найти такого белого. Правильно Руслан сказал, где один есть, там обязательно появится и второй. Вот такая красота. Для рыбалки-то супер. Класс. Ух, моща, богатырь. Супер. Так, друзья, пошлите сейчас поднимемся еще по такой вот шикарной лестнице.
на наше озерцо Вилутянское, Вилутянское водохранилище. Мы его называем Новоселковское озеро, но это неправильно. Оно вообще Вилутянское водохранилище называется. По инерции уже иду и грибы высматриваю, а вдруг, кажется, еще оно будет где-нибудь. Но поверьте, приятно найти такой грибок. Такая вот. Там везде красотища. Супер. Даже местный мужичок и тот был в шоке, что мы нашли там, где все ходят, нашли грибочков. Сейчас вам покажу, тут еще такая лавочка есть. Как бы будет больше такое про природу съемочки. Вот такая там лавочка, можно отдохнуть, приехать, какой-то шалашик поставить и пошлите на само озеро. Подъем классный для машин, проехать хорошо здесь можно, подъезд есть, и само сейчас будет водохранилище. Находится оно на Вилутянском заповеднике, или заказник. Заповедник и заказник — две большие разницы. Заказник — это посерьезнее. То есть заповедник — это посерьезнее будет дело, а заказник чуть-чуть уступает заповеднику по своим всяким там правилам его использования. Вот сейчас подойдем. Секут деревья, убивают. Ну это, не знаю, хорошо или плохо, как бы их тут хватает, этих деревьев, прорастут еще везде березки. Так. Блин, садится батарейка. Сейчас я остановлюсь, немножко покурите и перекину батарею, поставлю другую, а то не хватит батареи, чего-то подсело. Перекурчик. Все, погнали дальше смотреть, что у нас впереди. Как обычно, везде сращельник. Ах, ну, беда такая вот, водится. Но не будем говно всякое снимать, извиняюсь за выражение. Вот такой бережок, очень чистый. И здесь опять открывается, смотрите, какое классное озеро. Оно очень большое, шикарное. Раньше было мало воды, теперь заполнили его водой по самый чарот. Как-то запустили, поговаривают, не поговаривают, даже вроде как и съемкой запустили сюда сомика, щучку. Ну, про сомика ловят, не ловят, не знаю, не слышал ничего. Смотрите, впереди лебеди. Шикарно там плавают, задницы свои пооттопыривали. Класс. Стоят рассохи для удочек. И вот вдалеке там лебеди. Давайте попробуем. Плохо видно. Вот, кричат там. Среди них есть молодые. 2 взрослых и 3 детеныша. Супер. Ну, видите, какие просторы. Просто я сейчас низко нахожусь, но поверьте мне, здесь глубины есть, ну, больше 10 метров так точно. 7, это так. Не все озеро, тут мелко-мелко-мелко, потом резкий обрывчик такой. И вот такая фигня классная. Здесь ловят как карпа хорошего, белая рыба частенько с селезером попадается. Хватает окуня. Как бы вот такая красота. Да, снимать, конечно, это озеро надо с лодки, там красивее все будет, но водяные просторы не везде шикарные. Лебеди, все, лодочка кто-то дорожит или заброс кидает. Но лодок, я же говорю, раньше я уже снимал вам, как-то немного, значит поклевывать слабовато. Вот такая красота. Вот, выходим. Ну, я же говорю, заполнили водичкой под самый чаротик, это классно. Пошлите посмотрим, что здесь вот по этой дорожке, куда там, кто там чего выходит. Не, это просто выплывает, когда воды много, наверное, чтобы можно было выплыть. Так, и набрать бы сапоги. А нет, сейчас покажу, что здесь. Когда было воды поболее, смотрите, что местные делают. Делают себе такое вот местечко для того, чтобы можно было рыбачить. Ну, сейчас, ну, я так понимаю, воды немного меньше стало, а может там дальше поглубже за этими палками. И вот такую красоту делает место. Вот такая вот красотища. Супер, лебеди, что еще надо? Блин, отдыхать не хочу, называется. Пошлите туда в туннель сходим. Быть осторожным, не набрать штаны. Явно впереди что-то еще интересное есть. Какое-то место. Ну, блин, что-то и
поглубже. Я в коротких зимних сапогах могу не дойти. Неохота намачиваться. Такой туннель, ну стоит пройти, блин. Не дойду. Там дальше уже глубина. Ну я же говорю, значит там сидят на карпика, на белую рыбу закармливаются. Ну и все такое в этом роде. Красотища. Так, выбираемся потихоньку. Аккуратно. Еще раз повторю, это Вилутянское водохранилище. Находится в Лунецком районе. То есть в Лунецком районе Республики Беларусь. Такая красота. Можно спокойно дорожить, разрешают, как бы запрета на это нет. Так что приезжайте в гости, дорогие, будем вам рады. Так, вышел. Еще раз посмотрим. Просто самого аж глаз радуется. Давай я тебя обойду с этой стороны. Покажу вам. Вот оно пошло, пошло и пошло. Я, если не забуду, посмотрю в описании, напишу, сколько оно гектар. Зеркало у него, то есть площадь его. Хорошее перспективное озеро. Можно и хорошую щуку поймать. Кстати, да, видел в инстаграме, там какой-то мужичок, не знаю, лунецкий, не лунецкий, выложил щуку на 9 килограмм на живца здесь поймал. Так что трофеев здесь хватает. Только нужно подождать, как и все везде. Плохо их видно, конечно, но они вот здесь вот они где-то ошиваются. Вот эти точечки белые, вот это вот лебеди. Да, жаль, что не видно, не могу, камера слабенькая, не могу вам передать. Но ничего, кому приятно посмотреть на такие водные просторы, я думаю, что он тоже немножко удивлен. Класс. Также вокруг озера есть такие обводные дороги, по которым можно проехать, там поискать себе места, мало для чего, там для ночевки, там на карпа постоять, если кому-то вдруг будет интересно. Найти это водохранилище будет легко и просто по карте Республики Беларусь. Вилутянское водохранилище, набираете, деревня Новоселки недалеко, там Вилута. И находите это водохранилище, и к нему можно спокойно приехать вот в другую сторону. Сюда. И просто, что нужно быть аккуратно здесь на песках. Есть тоже также там, ну, откуда я пришел, там есть дамба, идет тоже вокруг озера. По ней можно спокойно переезжать. Везде вдоль канавы есть дорога. Тоже подъездов много, как бы таких грунтовых, гравийных таких дорог, подъездов к этому озеру. Так что гости, кому интересно, обязательно приезжайте. Карпятники. Карпа хоть немного, но хватает. Рыбалка тут бесплатная. Платить ничего не надо. Даже в грибное время можно грибочков подсобирать, какой-то супец, картошечку там замутить. Так что шикардос. Я думаю, что будете не огорчены. Только не в одной порте, то, что хватает мусора. Люди немножко мусорят. Но человеческий фактор, ничего не сделаешь. А сейчас хочется просто пройтись по леску, посмотреть, может я какого-нибудь грибочка найду. Батя у меня классный грибник, он молодец. Как бы. Ну, скажу по секрету, говорят, что здесь хватает радиации. Не знаю, из-за чего сам себе грибы эти брать не буду. Так что горе, но огнем рисковать не хочу. Понятно, что на вся Беларусь радиация, но выпала она не везде, конечно же, только местами. Так что как бы желания большого их найти не хочется. Да, они красивые, шикарные, но нет. Не буду брать. У нас есть чистые места, более или менее, как бы считаются. Вот там я обычно хожу и собираю эти грибы. И то, сами знаете, дело такое опасное. Как бы еда и так сейчас не сильно полезная. А еще не хватало для полного счастья лезть на рожон к этой заразе. Тут какая-то яма, наверное, белый песок берут. Но природа здесь, я вам скажу, класс, супер. Не сильно тронуто, ничего, да, чего-то копали. Так что пойдемте дальше. Не будем эти грибы искать. Горе оно огнем. Может, кому-то безразлично, там пускай потихоньку их там собирают. Но я как-то
не сильно хочу. Так что, ребята, вот смотрите, здесь еще такая дорога пошла. А там внизу болотина, наша канава, по которой мы дорожили. Вот тоже по кругу этого озера есть. Вот здесь дорога пошла. И туда. Там он батя ходит. Ну что, нашел? А, маслюки, ну. Маслята, само собой. Люди же тоже ходят, собирают. А вот там вот внизу идет наша канава. А за канавой там идет дамба, по которой можно тоже на машине проехать. И везде есть гравийные подъезды. Так что возвращаемся к машинам. Сейчас почитаем, что на этой табличке, что в этом заказнике можно, что нельзя. Посмотрим, что там люди пишут. С утра я как-то эту табличку сразу не заметил. Вот такие вот дела. Мы, конечно, здесь были, но немножко с другой стороны заезжали, как бы не в эту часть. Из-за чего как бы сразу и не узнал я, откуда и что это. Так что вот там видно само озерцо, через деревья пробивается, какое оно огромное. Да, оно очень большое. Я же в описании постараюсь сделать его, этого озера, в описании под видео. Так что смотрите там внизу. Такое научное описание этого водохранилища. Класс. Возвращаемся. Так. Парни что-то там нашли. Еще. Ага. У них обед. И нашли вот такие вот красавцы. Кому-то покушать будет ого-го. Вот такие красавчики. Все чистые, белые чистые. Супер. Забрали, ну. А это рядышком Коля нашел. Да. О! Супер! Так что парни сейчас пообедают. Грибочки сейчас забирают, почистят. Так, пошлите тут, покажу ту табличку, что говорил. Что здесь почитаем с большего, что здесь можно, чего нельзя. Так. И вот такая табличка. Не знаю, там передаст нам что-нибудь или нет. В общем, написано, что здесь. Водно-болотный заказник местного назначения. То есть значение. Велута. Образован 5 июля 2016 года. Решение Лунецкого районного исполнительного комитета. Общая площадь, общая площадь 2119 гектар. Но это все полностью вместе с землей, здесь с озером сюда кучи. Так, местное назначение. Так, это нам не интересно. Занесено в Красную книгу обитания диких животных. В долине реки Цна находится. Так. И что здесь запрещается? Так, что здесь можно, что нельзя? В общем, нельзя инородных животных запускать. Так, разведение костров в неустановленных мест. Уничтожение, изъятие, повреждение древесно-кустарных растительностей. Так, лесные подстилки, то есть листья, всякие иголки нельзя уничтожать. Убирать плодородный слой. Так, отведение сточных вод, то есть канализации сюда нельзя, никуда, ни в болота, ни в само озеро. Так, культурность, так, запрещены палаточные городки. Так, проведение гидротехнических мелиоративных работ, которые связаны с изменением. Ну, короче, это понятно. Так, разведка и разработка месторождения полезных ископаемых. Это все запрещено. Так, строительные работы все запрещены. Так, только можно в специальных местах все это делать. Так, это я читал. Выжигание сухой и болезненных лесами. Так, короче, нельзя все сухостой полить, ничего нельзя. Химический средств запрещено использование. Запрещено предоставлять земельные участки для коллективного садоводства и дачного строительства. Короче, все как обычно. Все, что нельзя в заказнике. Сразу скажу, заказник и заповедник — это две большие разницы. Почитайте в интернете, чем отличается одно от другого. Заказник менее серьезно, заповедник более серьезно. В заповеднике вообще ничего нельзя. В заказнике хотя бы в отведенных специальных местах что-то можно, или с разрешения местных властей. Так что водно-болотный заказник местного назначения, то есть значение Велута.
Класс. Вот такая красота. Вот здесь. Но рыбачить можно. Все бесплатно. Никому никто не запрещает. Но с использованием рыболова любителя билета. Или охотника, если на охоту. Потому что мужики тут также на охоту ходят. Класс. Так, друзья, на фоне вот такой красоты буду заканчивать свой видос. Рыбалка, конечно, получилась не очень, но как? Рыбалка получилась но с рыбкой, конечно, было немножко проблематично. Но ничего, 3 штучки поймали, все были, кстати, отпущены. Парни тоже 2 совсем маленькие поймали, вообще еще меньше. Мы также отпустили, их никто не забирал, как бы и так поклевок почему-то было маловато. Ну вот, сами видите, такая красота, такие природные красивые места, супер. В общем, рыбалочка состоялась, в природе отдохнули, сальцов пожарили. Я вам немножко рассказал про наше Галустянское водохранилище, которое находится возле деревни Новоселки. Не знаю, почему так называется. Мы его называем Новоселковское озеро. Оно ближе к... Ну, ладно, неважно, в общем. И вот такая красота, такая красотища. Супер просто. Так что вы были на канале Лунецкий рай. С вами был я, Сергей. Если вам понравился такой видео, ставьте классы, комментируйте. Всем пока, будьте здоровы.